І от я читаю, що пишуть нам, дивлячись на неї, дійсно хочеться вірити в себе та свої сили. Вона є чудовим прикладом того, що є мужність, наснага, грамотність у прекрасній жінці. І про це написав до речі наш глядач Руслан Нікаленка. Я погоджуюсь. Маргарита Січка студії сніданку з 1 та судини світи на народження. Танцуем после эфира. Так, ну, хотя бы Вау, фантастично выглядит. Так, ну, я Фанта... тоже с подарком. С титром и так, я разумею. Это приглашение. Вау, подождите. Это приглашение тебе на мое день рождения сегодня. Круто. Жизнь удалась. А, Маргарита, а, как часто пишешь ты ось эти слова? Ну, не знаю. Жизнь на... удалась? Угу. Ну, во-первых, удалась. Это просто такой слоган. А на самом деле она почему-то как бы в прошедшем, ну, Потому что жизнь-то продолжается. Вот. Это просто... Да. Покажите, будь ласка. <laughs> а, Марго, ну, я тебе желаю, чтобы ты завжди мала силы выглядеть ось так и получать это удовольствие, чтобы это не было вынуждено. Знаешь, я хочу выглядеть щасливою, потому что я маю так так. Но это же не профессия, это же не работа, это ну, же правильно? Во-первых, счастливая не, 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 не выглядят, а чувствуют себя счастливыми. А, а это отображается там в улыбке, в, как это, в блеске глаз, например. Вот поэтому, я счастливый человек, могу точно сказать. А, девчата разного возраста спрашивают, а про свой возраст ты часто думаешь? Нет, я о нем вообще не думаю, потому что я считаю, что внутренняя Вообще, возраст – это достаточно относительная вещь. Есть три составляющих возраста. Первый – это по паспорту, да, то есть как бы. Второй – это физиологически, так как ты себя чувствуешь. Вот по физиологии, да, вот там, состояние тела, как я себя ощущаю, по энергии. Я где-то в возрасте сейчас нахожусь 33-35. Душа моя вообще молодая. Я себя чувствую такой девчонкой лет 20, когда я там год скакала В принципе, я это делаю сейчас, поэтому, как говорит моя мама… Если к зеркалу не подходить, 17. А, на запрошении, до речи, ты сгадываешь слова Булгакова. Умеешь ты жить красиво? А никакого умения у меня нет. А обыкновенное желание жить по-человечески. Ну и, мабуть, гучно с В день рождения акции будет сегодня. Ой, ты знаешь, я же всегда креативю. Mm -hmm. а, на самом деле, а, ну, мое день рождения сегодня будет где-то человек 200. Да, это будет... Ну а вот, ты представляешь, тебя... я, в, в, я живу в Киеве. Ну уже там около 20, 27 лет я живу в Киеве. А за 27 лет ресторанный бизнес... В ресторанном бизнесе я 25 лет. А, и, собственно говоря,... Люди, которые приходили в первые рестораны, они сейчас состоялись, их жизнь удалась. И поэтому день рождения ⁇ это я буду дарить подарки тем людям, которые были в моей жизни, потому что э, все, что мы чего-то в жизни добиваемся, мы не добиваемся в одиночку. Обязательно <как> есть рядом люди, которые тебя а, поддержали, поверили. То, что ты делаешь, да, мало того, в любых э, а жизнь нам подбрасывала разные нас предавали, нас, мы теряли деньги. И вот в этот момент проверялись эти люди, насколько они искренне к тебе относились. Uh -huh. Понятно, что волной смывала всех таких, которые однодневки, знаешь, которые к тебе прилипают, когда у тебя все хорошо, когда все плохо, они отлипают. Так вот, жизнь постоянно чистила мое окружение. И вот те сильнейшие, которые и в жизни чего-то достигли, и продолжают не останавливаться на месте, двигаться дальше, они будут сегодня. И я буду их награждать. Вот две части. Угу. Первая, жизнь удалась. Кстати, было так интересно, я в прошлой неделе ходила по крещатику и задавала людям вопрос. Жизнь их удалась у бабушек, там, у молодых людей, у мужчин, у всех людей. Мне было удивительно, потому что все сказали, что жизнь удалась. То есть они не плакали на судьбу, что очень все плохо. Меня так это порадовало, и это сильно. І в началі моєго дня рождення буде показан всім ролик. А, не відкривай всі секрети. <laughs> Що чекає от тих гостей, яких 200 нарахувала Маргарита Січкар, і серед яких, до речі, буде і ще одна гостя, має принаймні бути, яка передава передала тобі дуже важливі слова. Ми побачимо її за кілька хвилин. У сніданку з по посудина Маргарита Січкар, день народження. Далі буде.